В Сочи 30 диаспор, в их числе и таджикская нацобщина. Все они, отметил Анатолий Пахомов, помогают своим соотечественникам и оперативно решают возникающие проблемы. Вопросы, которые приходится решать чаще всего, связаны с трудовой миграцией. Возникают проблемы на границе. Такое бывает. Прилетают, скажем, не имея на это визы, какие-то другие нарушенные миграционные проблемы, значит, они принимают меры. Все землячества готовы деньги сразу же дать, чтобы комфортно человека отправить. И бывают случаи, когда человек не знал, что-то неправильно у него получилось, не ту печать поставили. И его потом, значит, из-за того, что он становится сразу же нарушителем закона, его везут в Краснодар, в суд, и так идет тяжба. Поэтому мы, в общем-то, сегодня настаиваем на том, чтобы наше землячество обязательно встречалось, обязательно на месте решали эти вопросы. К нам едут люди заработать, то есть с намерениями заработать денег, отправить людям, то есть отправить своим семьям, и мы с пониманием к этому относимся. А для укрепления отношений между двух стран мэр Сочи предложил чрезвычайному и полномочному послу Республики Таджикистан в России проводить на курорте различные спортивные и культурные мероприятия, фестивали национальной кухни, ярмарки таджикской сельхозпродукции. Муниципалитет для этих целей готов выделить площадки. К слову, такие ярмарки проводились уже трижды и пользовались популярностью. Аграрии привозили на курорт более 300 тонн различных товаров – дыни, виноград, персики, томаты, сухофрукты, орехи. Также у посла и мэра появилась идея организовать на курорте гастроли таджикского театра. В целом стороны остались довольны встречей, а Имамудин Сатторов оказался под впечатлением от Сочи и очередной отпуск решил провести именно здесь. Ну а пока по приглашению главы города посол решает вопросы трудовых мигрантов. Хотим нашу работу улучшить здесь в этом направлении, чтобы те трудовые мигранты, которые приезжают в город Сочи, чтобы они уже знали, где будут, как они будут работать. И, конечно, самое главное требование, чтобы все наши граждане, которые прибывают на территорию не только края, но и Российской Федерации, знали, соблюдали законы, традиции. Это очень важно. Очень интересный разговор был. Я думаю, что по приезду в Москву мы подумаем о том, как сделать так, чтобы Таджикистан, таджикская культура была представлена здесь, в городе Сочи, чтобы люди знали больше о нашей стране. После общения с мэром курорта посол побывал на встрече с национальными общинами, которую организовал муниципалитет. В ее рамках представители среднеазиатских нацобщин смогли задать свои наболевшие вопросы властям города, трудовой инспекции, правоохранительным органам и прокуратуре. Один из них – как обезопасить себя от недобросовестного работодателя. Зачастую российские бизнесмены не спешат официально оформлять на работу гостей из ближнего зарубежья. И когда возникают трудовые споры, как, например, задержка заработной платы, работник оказывается незащищенным законом. Заместитель главы Сочи Константин Чеботарь попросил незамедлительно сообщать о таких фактах правоохранителям. Он также напомнил об обоюдной ответственности сторон. Работать, нарушая закон, недопустимо. Обсудили на встрече и нежелание арендодателя регистрировать у себя квартирантов, что провоцирует гостей из Средней Азии делать фиктивную регистрацию. Чеботарь попросил передать данные таких арендодателей, чтобы ими занялись профильные структуры. Сегодня на встрече мы еще раз с участием сотрудников миграционной службы, трудовой инспекции, сотрудников полиции, прокуратуры, в том числе разъяснили порядок получения патента для работы, порядок регистрации. Многие вопросы, которые сегодня нам задавали руководители диаспоры, требуют проработки, требуют решения. И, как вы слышали, я пообещал лично разобраться в некоторых вопросах, в том числе ряд вопросов, которые выходят за компетенцию администрации города Сочи, мною будут доведены руководству администрации Краснодарского края. И мы на межведомственных рабочих группах, на межведомственных комиссиях обсудим их с участием уже более компетентных специалистов. Подобные встречи проводятся на курорте регулярно, еще с периода подготовки к Олимпийским играм. Они направлены в первую очередь на то, чтобы не допустить нарушения миграционного законодательства. В этих целях на встрече было принято решение рекомендовать миграционным службам стран Средней Азии и не только разработать специальную памятку. В ней должна быть информация о том, какие действия необходимо предпринять иностранцу, приезжающему в Россию.